У будь-якій родині бувають проблеми у відносинах між батьками і дітьми. Навіть люди із невеликою різницею у віці рідко мають однакові інтереси і погляди на життя. Що ж тоді казати про батьків і дітей? Ну, во-первых, конфлікти інтересів. Они росли в другому час, в другому поколении, Поэтому для них одні цінності, для нас другие. Ну, я думаю, якщо не на 100%, то процентов на 80. Ну, по крайней мере, мені би хотілося, щоб воно так було. Питалися питаюсь. Я, наверное, буду пытаться как-то все-таки объяснять ситуацию со своей точки зрения, то есть то, как я ее вижу. Считаю, конечно, существует. А на это влияет разница в поколениях. В первую очередь, ну, как, как по мне, мои родители родились еще в СССР. Мы все-таки уже в демократическом, хоть и начало было построено, но поставлено, но уже демократического общества. Мы не поймем никогда жизни в клетке. Как бы нам ее не навязывали, а молчанием и уважением в основном, потому что это люди, которые родили и воспитали. Прислушиваться к их мнению, промолчать в нужный момент, относиться уважительно — это, наверное, самое главное. Да, недопонимание бывает. Скажешь так, что дети сразу они, ну, не воспринимают то, что ты хочешь сказать. Раньше я обижалась, ругалась. Я на, начинаю находить общий язык своими детьми. Я не обижаюсь на то, что они мне скажут. Я просто им прощаю. Может быть, я в чем-то была раньше виновата. И теперь я им прощаю. Уважаю вважаю, что так. Иногда бывает, что мы их не понимаем и больше контролируем, чем прислушаемся до их собственной думки, до их никаких то поглядов. Дети не понимают родителей. Родители не понимают детей? Ну, это зависит от, от родителей вообще-то. Ну, непонимание в первую очередь. Ну, точка зрения, каждому замочку есть свой ключ. Ну, есть разные э, взгляды, и чаще всего сталкиваешься с непониманием потом. Вообще, мама должна быть самым лучшим другом, но для мужчины, я думаю, папа. Так что нужно доверять больше, чем друзьям. Да, были много очень сказано слов. Даже вот вчера мы с мамой поссорились. И вообще ни из-за чего. И мне сейчас тоже стыдно из-за этого. Ну, у старика одни взгляды, у молодых другие взгляды. Тот хочет одно, а тот другое. Но это не, не должно мешать им вместе иметь общие интересы. Всегда. Всегда. Это вечная проблема. Отцы и дети. Это классический вариант нашей жизни. Но гены, конечно, свою роль выполняют и очень четко, плюс воспитание, плюс среда обитания, плюс внешние конфликты. Взаимное доверие, без этого просто нельзя. До недавнего времени считала, что нет, а теперь думаю, что да. Ну, то есть мне так лично получилось немножечко. Произошли трения со старшим ребенком. Ну, мы по инерции Стараемся их контролировать, уберечь, опекать излишне, а как оказывает показывает время, что этого не стоит делать. Они сами прекрасно справляются со своими проблемами. А если что-то возникает такое экстраординарное, они всегда приходят к родителям, и мы, естественно, приходим на помощь, несмотря на что максимально доверительными. Вот у меня как-то с детства вот так моя старшая дочь и потом сын уже младший и внук, который уже вырос. Ну вот я прежде всего им друг. А потом уже мама, бабушка. У нас, как я понимаю, не существует проблемы и конфликтов в семье. Я думаю, что если с детьми разговаривать и показывать хорошие примеры, то конфликтов в семье не будет. Ну, учитывать, конечно, возраст нужно. Но, в общем-то, на сегодняшний день я так думаю, что так или иначе, всегда есть проблема между молодым поколением, взрослым поколением, старым поколением. Но я думаю, что если разговаривать с семьей, с детьми, и... то конфликта можно избежать.